Добрый вечер. Во-первых, хочу передать большой привет от коллег-журналистов в Литве, а также от дипломатов и политиков, которые тщательно следят за Спасибо. развитием событий. Это же моя родина. Да. И, и конечно, хорошо, чтобы, что было принято решение и разрешение аннулирование разрешения на работу было приостановлено, и что по этому поводу высказались руководители Украины, и мы искренне надеемся, что этот а, случай будет исчерпан и, и э, решится, решится, в позитивном русле, но, как, как и было сказано, свобода слова, свобода, свобода информационной, информационная свобода – это основополагающие принципы Европейского Союза, и я могу, мне трудно судить за Польшу, но я могу сказать, что в Литве, когда а, случаются какие-то а, истории или, или какие-то а, государственные структуры имеют претензии к журналистам, такие случаи, а, к таким случаям относятся очень бережно. То есть они э, привлекают пристальное внимание и, и политиков, и чиновников, и общества. То есть э, это как неписанное правило, что с журналистами надо очень осторожно и свободу слова нужно беречь, потому что это одно из достояний демократии, это то, что мы защищали в 1991 году в Вильнюсе. По поводу позиции Европейского союза, я думаю, вы сказали, что каждый, каждый случай, который вызывает подозрение, он сразу вызывает реакцию институции Европейского союза, и это естественно.